меня надвигается по реке битый лед. На реке навигация, на реке пароход. Пароход белый-беленький, дым над красной трубой. Мы по палубе бегали, целовались с тобой. Палуба клевером хорошо, как в лесу, и бумажка приклеена у тебя на носу. Ах ты, палуба, палуба, ты меня раскачай. Ну чего вы тут застряли? Ты печаль мою, палуба, раскали. Заболеешь, потом заразу убью. Ах ты, палуба, палуба, ты меня раскачай, ты печаль мою, палуба, раскали причал. Зараза, варежка упала. Что ж такое действительно? Why are my eyes always full of this vision of you? Why do I dream silly dreams that I feel won't come true? I long to show you the stars caught in the dark of the sea. I long to speak of my love, but you won't come to me. So I go on asking if maybe one day you'll care. I tell my sad little dreams till the soft evening air. I am quite hopeless, it seems. Two things I know how to do. One is to dream, two is loving you. So I go on asking if maybe one day you'll care. I tell my sad little dreams to the soft evening air. I am quite hopeless, it seems. Two things I know how to do. One is to dream, two is loving you. Tap, tap.
Here she comes. Here she comes. Ela é carioca, she's a carioca. Just see the way she walks. Nobody else can be what she is to me. I look, and what do I see when I look deep in her eyes? I can see the sea, a forgotten road, the caressing skies. And not only that, I'm in love with her the most exciting way. It's written on my lips where her kisses stay. She smiles and all of a sudden the world is smiling for me. And you know what else? She's a carioca, ela é carioca. Here she comes, here she comes. She smiles and all of a sudden the world is smiling for me. And you know what else? She's a carioca, ela é carioca. Top, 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 it dum dum, it dum dum, it dum top, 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 it dum dum, it dum dum. Here she comes, here she comes. Так, не выражаемся, молодые люди. Ух ты. Так, я пойду к самому началу. Пойду к самому началу. Щит! Щит стошнило! У них вырвать, но то щит... Фу, он ест человека! Он ест человека! Зачем уходить? Да, он ест человека! Он ест человека!
Ой, где? Это большая пицца, а это большое место, туда пиццу и сидят. Пойдем укроп. Какая тебя укроп? Ну, клипа, а я кекс. Я человек. А он маленький малыш тортик. Ага! Он не тортик, он Кирилл, а это Данила. Я поедатель Давайте. Артюш, интересно? Да. Нравится?